Сергій Костаков, звичайний підприємець, який займається ізоляцією труб, він прийшов на Майдан, хоча його не цікавило і СПД і ПДВ, тобто прямо його бізнес-діяльність новий податковий кодекс не зачіпав, але він прийшов, тому що побачив підприємців. І захотів приєднатися в їхніх вимогах. Його звинуватили в тому, що він напав на машину на вулиці Інститутська. Ви пам'ятаєте історію, коли в перший день податкового майдану вони перекривали вулиці, і одна з машин, яка належить банку, намагалася прорватися через пікетувальників? Суд триває досі. Я був на Кількох засіданнях, і в мене ну тільки просто враження про те, що відбувається в суді. Якщо коротко сказати, приходить міліціонер, як свідок, в нього суддя запитує: ви знаєте цю людину? Знаю, звідки затримував. А на Майдані ви його бачили? Ні, я не був на Майдані, стає прокурор. Ну як же? Отже, ваші всі покази, що ви не просто були на Майдані, а бачили, як Сергій нападав на машину, бив і трошків. Міліціонер каже: Так, да, точно так і було, я все згадав. Отак От відбувається суд. Я думаю, Сергій краще сам про це скаже кілька слів. Добрий, я знімав на леді. Ну, я хотел бы сказать вкратце о грубых нарушениях. Просто перечислить их. Во-первых, это дело не подсудно Печерскому районному суду. Меня задержали работники Шевченковского ругу. Обвинение мне предъявлено Шевченковской прокуратурой. То есть, как это дело оказалось в Печерском районном суду, у меня мысли нет. Значит, второй момент. В деле находятся видеоматериалы, примерно до 7 минут видео, которое было отснято работниками МВД, ими же отредактировано. И, значит, оно находится в деле. Тем не менее, судья э, отказала в предоставлении мне и моим защитникам возможности сделать копии с этого видео. Э, и кроме того, более того, судья выборочно дает э, свидетелям обвинения просматривать это видео для того, чтобы они имели возможность закрепить свои, обвинить, свои обвинения в мой адрес. То есть из, из 10 свидетелей обвинения судья предоставила возможность просмотреть это видео четырем людям. То есть шесть человек его не просматривало, четыре его просматривало. Такие действия судьи для меня тоже остаются загадкой. Ну и Последнее, вкратце, что я бы хотел отметить, это судья э, грубо нарушает процессуальные нормы. Э, вот, например, в ходе допроса свидетеля, э, который непосредственно э, занимался документацией на видеокамеру этого события, судья э, в ходе демонстрации диска на ноутбуке судья остановила видеозапись и указала свидетелю пальцем на мониторе на подсудимого то есть на меня и после этого задала ему вопрос так бил ли подсудимый автомобиль или не бил После чего свидетель обвинения, естественно, сказал, что он уже, он уже плохо помнит, он не уверен. И таким образом суд, наш самый гуманный в мире суд, Печерский, оберегает работников МВД от уголовной ответственности за дачу заведомо неправдивых показаний и за привлечение заведомо невиновного, невиновного лица к уголовной ответственности. Ну вот, чтобы, так сказать, не занимать ваше время, вкратце все.